Следующее слово предоставляется второму представителю правительства Тохтосонову Джакшылык Турдалиевичу. Пожалуйста, к трибуне. Микрофон включите. Уважаемые судьи, по запросу судьи Межрайонного суда Кыргызской области Тагаева о проверке конституционности подпунктов Б, В, Г, пункта 11 статьи 1 Земельного кодекса Кыргызской Республики выражаю следующую позицию. Пунктом 11 статьи 1 Земельного кодекса Кыргызской Республики определяется понятие иностранного юридического лица. В частности, согласно нормам данного пункта, иностранное юридическое лицо – это юридическое лицо, которое обладает одним из ниже перечисленных признаков, создано и зарегистрировано в соответствии с законодательством иностранного государства, принадлежит полностью одному или более иностранным физическим или юридическим лицам, В. Контролируется или управляется одним или более иностранными физическими или юридическими лицами посредством письменного контракта, право реализовывать большинство голосующих акций, право назначать большинство членов исполнительного или наблюдательного органа. Зарегистрировано в Кыргызской Республике и имеет не менее 20% уставного капитала, принадлежащих иностранным гражданам, лицам без гражданства или юридическим лицам, упомянутым в настоящем пункте. Своим запросом судья Тагаев просит проверить соответствие Конституции Кыргызской Республики, в частности пунктам 1.4.5 статьи 12, подлежащей применению в конкретном гражданском деле, БВГ, пункта 11 статьи 1 Земельного кодекса Кыргызской Республики, в той части, в какой указанные нормы в буквальном толковании и по смыслу ограничивают право юридического лица. Пункты 1.4.5 статьи 12 Земельного кодекса, то есть Конституции Кыргызской Республики, предусматривают следующее. В Кыргызской Республике признается разнообразие форм собственности и гарантируется равная правовая защита частной, государственной, муниципальной и иных форм собственности. Четвертым пунктом установлено, что Кыргызская Республика защищает собственность своих граждан и юридических лиц, а также свою собственность, находящуюся на территории других государств. В пятом пункте установлено, что земля и ее недра, воздушное пространство, воды, леса, растительный и животный мир, другие природные ресурсы являются исключительной собственностью Кыргызской Республики. Используются в целях сохранения единой экологической системы как основы жизни и деятельности народа Кыргызстана и находятся под особой охраной государства. При этом следует отметить, что пунктом 6 данной статьи Конституции установлено, что пределы и порядок осуществления собственниками своих прав и гарантии их защиты определяются законом. В данном случае право на имущество, по которому производится судебный процесс в межрайонной области, находится в зоне экологической и экономической системы ИСЭКУЛь и является объектом рекреации. Соответственно, к правоотношениям, связанным с правами на объект рекреации, применяется нормы закона Кыргызской Республики об устойчивом развитии эколого-экономической системы ИСЭКУЛь. В соответствии со статьей 20 закона Кыргызской Республики об устойчивом развитии эколого-экономической системы ИСЭКУЛь, объекты рекреации могут находиться в собственности Кыргызской Республики, граждан и юридических лиц Кыргызской Республики, местных государственных администраций и органов местного самоуправления. Иностранным лицам предоставление и передача в собственность объектов рекреации, инфраструктуры, туризма не допускается. В то же время следует отметить, что закон не ограничивает право иностранных лиц, в том числе банки с иностранным участием, принимать в залог объекты рекреации, инфраструктуры и туризма. Также в соответствии со статьей 325 Гражданского кодекса Кыргызской Республики предметом залога может быть любое имущество, в том числе вещи и права, за исключением имущества, изъятого из гражданского оборота, прав, носящих личный характер. Залог отдельных видов имущества, в частности имуществ граждан, которые не допускаются обращения взыскания, может быть законом запрещен или ограничен. Кроме того, пунктом 1 статьи 6 закона Кыргызской Республики установлен, что участниками залоговых отношений являются граждане, юридические лица Кыргызской Республики, иностранные граждане и юридические лица Кыргызской Республики, а также государства, обладающие правом собственности на предмет залога. То есть
Законом право на объекты рекреации в залоговом обороте не ограничены и не запрещены. Из вышеизложенного следует, что в настоящее время сложилась ситуация, при котором иностранные банки могут принимать в залог объекты рекреации, а принять заложенное имущество в собственность в счет обеспечения долга при неисполнении залогодателями своих обязательств не могут. Гражданский кодекс Кыргызской Республики статьей 283 устанавливает, что если по основаниям, допускаемым законом собственности лица оказалось имущество, в котором в силу закона не может ему принадлежать, это имущество должно быть отчуждено собственникам в течение 3 лет с момента возникновения права собственности на имущество. Если иное не установлено законом и Земельным кодексом Кыргызской Республики. Однако и в данном случае для последующего отчуждения объекта рекреации необходимо, чтобы право иностранного лица вступило в юридическую силу. Согласно статье 30 Закона Кыргызской Республики о государственной регистрации прав на недвижимое имущество и сделок с ним, право на недвижимое имущество вступает в силу с момента регистрации соответствующих правоустанавливающих и правоудостоверяющих документов. С момента вступления регистрации в юридическую силу государство признает и обеспечивает защиту зарегистрированных прав сделок с ним в порядке, установленном настоящим законом. Но в силу ограничений, установленных законом Кыргызской Республики об устойчивом развитии экологии и экономической системы СИКУЛь, регистрационный орган не может осуществить право собственности на объект рекреации за иностранными юридическими лицами. Считаем, что в данном случае необходимо рассмотреть вопрос не о конституционности пунктов Б, В, Г, пункта 11 статьи 1 Земельного кодекса Кыргызской Республики, а вопрос наличия пробелов в законодательстве Кыргызской Республики и приведения в соответствии закона Кыргызской Республики об устойчивом развитии экологии и экономической системы СИКУЛь. В частности, необходимо определить порядок регистрации права иностранного лица на объект рекреации, который оказалось в собственности банка и которое в силу закона не может ему принадлежать, с уточнением порядка и условий ее дальнейшего отчуждения. Следует отметить, что при аналогичных случаях с землями сельскохозяйственного значения, на которые также ограничены права иностранных лиц, закон предусматривает возможность временного приобретения права собственности и порядок ее отчуждения. Статьей 6 Закона Кыргызской Республики об управлении землями сельскохозяйственного значения установлено, что право собственности на земельные участки сельскохозяйственного значения в Кыргызской Республике имеет государство, граждане Кыргызской Республики и юридическое лицо Кыргызской Республики, занимающиеся выращиванием, переработкой сельскохозяйственной продукции. Банки и специализированные финансово-кредитные учреждения, получившие лицензии или свидетельство Национального банка Кыргызской Республики, имеют временное право собственности на земли сельскохозяйственного значения в течение 2 лет в порядке, предусмотренном статьей 27 настоящего закона Кыргызской Республики. То есть у нас уже имеются аналогичные случаи, и считаю, что в соответствии со статьей 5 Гражданского кодекса Кыргызской Республики, в случае, когда предусмотрены пунктами 1 и 2 статьи 1 настоящего кодекса отношения прямо не урегулированы законодательством Кыргызской Республики или соглашением сторон, и отсутствует применимый к ним обычай делового оборота, а также отношениям, поскольку это не противоречит их существу, применяется норма гражданского законодательства, регулирующая сходные отношения. В связи с чем считаю, что суд мог бы при рассмотрении подобных дел применять нормы, предусмотренные статьей 5 Гражданского кодекса Кыргызской Республики, статьей 15 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики и статьей 10 Административного процессуального кодекса Кыргызской Республики. Спасибо.